Сегодня на обзоре удлинитель от Xiaomi. Здесь характеристики, как всегда, на обратной стороне упаковки. Давайте распакуем. Инструкция. Так вот запакован. Резиночки. Вилка тоже так защищена защитным чехлом. Тут защитная пленочка. Китай, Австралия есть, европейский разъем и американский, японский. Электрорезиненные такие ножки, чтобы не скользил. Шнур у нас где-то 1,75 м. Так, ну что, включим, проверим. Розетку отключил, включаем кнопку. Загорелись у нас светодиоды. Сейчас попробуем подключиться. Так, заходим в приложение Mi Home, добавить устройство и ищем наш удлинитель. Это дело у нас мигает на удлинителе. Выбираем здесь галочку, ставим и нажимаем Next. Здесь мы выбираем свою сеть, пишем пароль. Сеть должна быть 2,4 ГГц. И нажимаем Next. Надо подключиться к Wi-Fi сети. Выбираем PowerStrip. Подключается. Подключилось. Так, переходим в приложение. И идет подключение. Так, далее выбираем локацию устройства, где оно находится. Имя прописываем. Окей, все. Наше устройство подключено, готово к работе. Сразу предлагают обновить прошивку. Обновляем. Так, обновилось. Ну и все. Здесь можно выбрать расценки на электричество. Тут по городам, по китайским. Можно свою установить цену. Так, что же у нас тут есть? У нас есть статистика. У нас есть таймер. Можно установить. Ну и включить, выключить. Выключился. Включаем. Включился. Включается, выключается с таким характерным щелчком. Можно даже слышать. Здесь у нас меню. Настройки. Потребление электричества. Выключение по... Если низкое потребление. Могу рекомендовать к покупке. Единственный недостаток, конечно, это то, что нельзя отдельно каждый отключать, включать. То есть работает по принципу, что включил весь блок, выключил весь блок. То есть это, я считаю, единственный недостаток.